Всем привет! Вы на канале с вами Сквиши челленджи от Ярика. И давайте будем играть в Блок Страйк, потому что это не только тут челленджи, всякие слаймы, сквиши. Кстати, а сегодня на моем канале вышло еще одно видео про слаймы. Да, это второе видео за несколько секунд. Да, я успел отдохнуть. Давайте же начнем играть. Будем так, быстрая игра. 12 игроков, конечно же. Дайте мне 12 игроков. Маньяка. Давайте охотник будем. И, кстати, тут изменилось. Тут добавили BSS сервалер. Короче, биткоины не золотые, а простые. Не золотые, а простые. Так. Тедран. Любой. Отлично. Так. Подключение. Ура, наконец-то. Тут кто-то... Ого, тут не кто-то, тут очень много. О, кстати, тут написано геймер биткоин. Надо его убить. Убейте, все биткоины ко мне полетят. А что, логично, если это биткоин. Биткоин. Фига он тебя так назвал. Блин, тут два синих, один красный. Блин. Беги или дерись. Беги или дерись. Беги или дерись. Шо? Нет. Давай, ты выживешь. Не ты красный, а синий. Что? Как? Ты умер? Это... Ну, блин. О, это что за... Это... А это добавили новые скины такие? Офигеть. Интересно. Если денежки будут, то я обязательно надену на себя эту штуку. Гори в аду да поярче. Ого! Я аж отлетел. Я стоял тут и отлетел на сколько кубиков? Надо посмотреть, кто стоял тут. Блин. Ну, на 3 или... Да, там 4. И баги убрали. Ну да, как бы... Тут как бы изменили уже. И, кстати, кто это? Это что, новый скин? Это... Шо? У него это... У одного керамбит, а у одного... А у кого-то вообще прикольный. Да. Да блин, беги. Как? Что? Что? Лампа, да ты крутой. Я понял, как он так сделал. О, это легко. Ах, просто. Умер. Ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Да, я понимаю. У меня настолько нет монтажа, чтобы даже даже чтобы сделать обязательно монтаж такой, музычку. Так, ну я думаю, таким Кстати, если баги убрали, то может... Стоп, так если баги убрали, то почему он сейчас ходил фиг знает где? Логично. Логично, почему он ходил. Потому что баги до сих пор не убрали. Да. А жаль. 4 минуты идет. Так. Катрант. Чё? Я ничего не понял, конечно. Но, может быть, пас добра и позитив. Я понял, как он. Я понял, как он. Стоп, как? Чё? Он не может забраться. Нет, это возможно. АФФ. Ой, фу. Какое АФФ? Это возможно. Офигеть просто.
Офигеть. Ну, баги, видимо, не убрали. О, да. Вы... это... Он вначале... О, куда-то прыгнул! Он вначале за стеной. О, я побежал, знаю, куда зная. Ё-моё! Йохан Бабай! Чё? Чё оно нажато? Кто, прости господи, нажал? Я, наверное. Надо здесь вот это. О, да. Так, отлично. Блин. Please. Баю. Меня не убили. Меня не убили. Офигеть. Они меня просто убили. Все на меня... Что за тупизм? Я не понимаю. Я сейчас не наигрываю, но реально это тупизм какой-то. Это реально тупизм. О, отлично. Ветерок подул. Нас сдул. Сейчас он, наверное, сюда спрыгнет. Я так сказал. Прям жаль, что повторить нельзя. О, а что это за такая вот... Все, я понял. Офигеть. Я бы спрыгнул сюда, но я уже спрыгивал. Они все. И синий, и красный, да и все вперемешку. Синий плюс красный. Какой цвет получится? Напишите, пожалуйста, в комментариях, что получится синий плюс красный. Мне интересно будет почитать. Так. 9, 9, 9, 4, 4, 2, 0, 9, 9, 9. А если 6, 6, 6? Что? Это 6 и 6. Скрытое послание от кого-то. Да это легко. Я сейчас... Это самый любимый карта. Это самая любимая карта. Что? Деритесь или умритесь? Умритесь или деритесь? Что я только что сказал? Что, иди? Кто иди? Ура! Что ура? Я знаю, что делать. Надо сделать вот так. А я пошел к этим. Стоп, а почему у меня пропал ножик мой? Обновление. Точно. Соглашусь, обновление такое. Штука принципа. Сейчас побежат и будет там. Я не нажимаю, я держусь, я должен нажать. Либо умрите. Да! Ничего себе! Как они все подохли вообще? Уйди, бородач. Уйди. Да, я тебе говорю. Да блин, не услышал. Так. Ну, я думаю, я знаю, он все равно подохнет. Мир? Не-а. А хотя пофиг, я пошел. Я хочу забраться к ним. Аливидерчи, ё-моё, я хочу жить. Оливи, лекенфляй. Оу, да. Оу. Что? Нет.
не дивися, мусоран. Ого, ничего себе, я прыгнул. Хай, кто есть? Хай, кто есть? Что хай, кто есть? Ура! Спасибо, что уракаете. Ой, блин, дебильная рука. О, как он так сделал? Я думаю, я хотя бы одного убью, и я одного убил. Я читерок. Читер. Оу! Стоп! Оно же вот сюда дует. А почему они туда летят? Логично или нет? Самое, я знаю, ты не читер. Я знаю, ты не... Что? Я понял, как он так сделал. Ой-ой. Ну, я понял. Спалился. Воу, не-не-не-не-не-не-не-не. Ран, Васеран. Да, я просто такой и допукался. Да. Пропустили. Что? Это баг, что ли? Что? Нычка. Где нычка? Ну, нычек. Нычок, ты здесь? Нычок. Нычок. Я не буду. Сами идите. Я не буду. О, понятно. Оба, синие победили. Бум. Бум. Ран. Да, этот баг мой любимый. Это самая любимая карта на свете. Нет, не, это уже ты не пробежишь. Да блин, дебильная рука. Ладно. Мы будем крайним мером. Тинь, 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 тинь. Пень, пень, пень. Быстро, быстро. Низко. Оба. А, нет. Нет. Ладно. Ну, я думаю, мы на этом и закончим. Всем хорошего настроения и всем пока-пока. И, кстати, подпишитесь на канал Уголок Никиты. У него вообще 2 подписчика. А всем хорошего настроения и всем пока-пока.